Александр Васильевич, хочется от всего коллектива, от всей общественности с Пеленота Чугуевского района поблагодарить вас за вот такой великолепный ремонт, который как никогда вовремя сделан для нашей громады. Ремонт именно реанимационной палаты, потому что больных уже на ковид очень много. Вот. Реанимация, к сожалению, именно реанимационное отделение не попало в великое будівництво, поэтому пришлось организоваться и частично способом, частично благодаря, в первую очередь, это небезразличным людям, такие как вы, которые продолжаете традиции и, как правило, благотворительную, благодійную, богомугодную помощь нашей больнице, которую всегда делал Александр Васильевич Зачепило. Подхватил эту инициативу его сын Никита. Теперь и вы стали на этот путь, и благодаря вам мы имеем такую палату, и больные будут лежать в достойных современных условиях, где и кондиционирование, и вентиляция, и очистители воздуха, то есть все, что необходимо для реанимационной палаты, вами сделано. Большое сейчас спасибо, в первую очередь. Но мы с ним договаривались, да. Потому что эти шансы будут, поэтому мы должны делать то, что обещали. Будем делать, будем помогать. Вячеслав, спасибо, что у вас болит сердце, потому что, как Саша всю жизнь переживал и думал о Чугуеве, Чугуевской громаде. И он первый тогда бросился на то, чтобы помогать больнице, когда денег не было еще ковидных, вот, и что-то как-то поднимать. Вот, а мы тогда продолжаем. Ни денег, ни оборудования. Первый аппарат современный для искусственной вентиляции легких, это его он купил и нам его подарил. Не говоря уже о всем остальном. Все, Вячеслав, будем тогда продолжать. Да. Действовать, да. Дай Бог, чтобы тут люди только выходили здоровыми отсюда. Только выздоравливали. Я думаю, у людей в таких условиях шансов, кроме как на выздоровление, мы не оставим. Обязательно, да. Хорошо, спасибо вам.